10 ошибок туристов в Египте, которые точно испортят отдых. Египет уже давно стал одной из самых популярных туристических стран, что магнитом манит тысячи туристов со всего мира. Особой любовью среди гостей египетского края пользуются курортные города Хургада и Шарм-эль-Шейх. Однако во время путешествия в эту экзотическую восточную страну стоит помнить о нескольких важных правилах, чтобы отдых не превратился в сплошную головную боль. А про главную страшную опасность расскажу чуть позже, поэтому смотрите ролик до конца. И первая ошибка – нельзя быть доверчивым. Туристы чуть ли не единственный источник заработка местного населения, поэтому из приезжих пытаются вытянуть побольше денег. Первый риск – это такси. Договаривайтесь о стоимости поездки сразу, иначе рискуете в конце услышать огромную сумму. Пейте только бутилированную воду. Вода из-под крана в Египте категорически не рекомендуется употреблять. Даже не стоит брать такую воду в рот во время душа или чистить ею зубы. В Египте водопроводная вода очищается, однако имеет плохое качество. Лучше пить бутилированную воду, тем более она там недорогая. Во многих отелях бутылки с водой дают бесплатно. Не вывозите из страны запрещающие предметы. Конечно, хочется после отпуска прихватить что-нибудь, но надо быть осторожными. Из Египта запрещено вывозить ракушки, кораллы и различные украшения без чеков на них, или хотя бы сохраняйте чек. Эти вещи считаются национальными достопримечательностями, поэтому за нелегальный вывоз можно получить кругленький штраф. Четвертая ошибка – нельзя фотографировать людей или военные объекты. Старайтесь не доставать фотоаппарат и не включать камеру телефона вне туристических зон. Местным не особо приятно, когда их фотографируют, особенно женщин. И жирная ошибка, с которой многие туристы сталкиваются, это покататься на верблюде у пирамид. Лично наблюдала картину, когда турист, сидя на верблюде, ругался с бедуином. Оказалось, что вначале услуга стоила почти копейки, но когда мужчина сделал фото и захотел слезть, с него потребовали $100. Не знаю, чем закончилась история, но вывод я сделала. И когда к нам на пирамидах в Гизе подошли местные жители и настойчиво предлагали покататься, мы решительно отказались. А вот в экскурсию на квадроциклах входило ряд мероприятий, в том числе катание на верблюдах. Там подобных инцидентов не было. Еще один совет: в целях безопасности лучше не купаться в вечернее или ночное время. В море Египта живет много опасных морских животных, которые проявляют активность именно в темное время суток. Вечером в бассейнах также не стоит купаться, в это время там проводят обеззараживание. Соблюдая простые правила, можно избежать многих неприятностей и провести незабываемый отдых в Египте. Друзья, как думаете вы? Напишите мне в комментариях, подписывайтесь на канал. Если видео было вам полезно, поставьте лайк. До скорой встречи, всем пока!